Я бы искупалась, честно, но... Привет, друзья! Сегодня уже 4-й день лета, 4 июня 2019 год. Я сегодня наконец-то выбралась на дельфинарий, точнее на проход к морю от дельфинария. Уже неделю хочу туда попасть. И сегодня в голосовании все-таки победил дельфинарий, чему я очень рада. Потому что я здесь была за всю жизнь, наверное, 2 или 3 раза. Он находится на пересечении улиц Пионерский проспект и Кольцевая, которая выходит на Россиян, на новую развязку, которую построили только-только вот недавно. Вот такой замечательный проход на пляже. Здесь у нас находится София, большой медицинский центр. Ну, здесь не только, конечно же, медицинский центр, здесь еще дальше идет у нас пансионат «Кристалл». В честь него и названа эта арка. И вы видите, уже здесь очень много машин стоят. Но людей особо я почему-то пока не вижу. Давайте дойдем до пляжа. Может быть, погода сегодня всех распугала. Мне кажется, я нашла свой любимый пляж, проход на пляж, потому что здесь очень небольшая зона торговли, и все, что нужно, вы можете купить здесь на пляж, и ничего лишнего, как говорится. Единственное, что чего-то не хватает, так это, наверное, общепитов каких-то, но, может быть, это и не суть важно, потому что она всего лишь в 5 минутах езды на маршрутке, я думаю, не проблема доехать до нее. Какая красота! Вот вроде бы сегодня пасмурные какие-то, смотрите, объемные облака, но при этом пригревает, и вы смотрите, какой яркий здесь песок. Видимо, луч солнца пробивает, он прям над нами. И даже, если честно, больно смотреть. Я ожидала, что мне очки сегодня даже не понадобятся. Ух ты, там какие-то красивые зонтики. Там, по-моему, верблюд вообще. Да, верблюда привезли. Вон, красавчик пошел. О, уже в травку. И вот мы уже вышли на пляж, получается, здесь пансионат «Уют», «Кристалл». Я вам хочу сказать, что летом, наверное, здесь много людей. Сейчас в пасмурную погоду, везде мало людей, но здесь хватает. И что мы здесь видим? Мы видим здесь пансионат «Кристалл», «Уют». Это их пляж огороженный. Но что мне нравится, здесь не сплошной забор к морю, а ограниченный и не преграждает препятствия, не создает к проходу моря. С этой стороны тоже есть навесы, зонтики, точка для морских развлечений. Здесь жилеты, я так понимаю, на бананы отправляют, таблеточки, блинчики. Вот уже возле моря. Ну и вон там уже видна Анапа, я говорю, то есть отсюда до Анапы рукой подать. Наверное, пойдем чуть в эту сторону. В той стороне, кстати, тоже красиво сегодня все на пляже. Там у нас Джимите, недавно там была, кстати, здесь опять чистая вода. Везет мне, в общем, Джимите в этом году, что пока может рекордсменом побыть за счет своих идеальных чистых пляжей. Я не знаю, будет это летом или нет, но в этот раз просто, как и в прошлое, меня Джимите очень радует тем, что здесь чистейшая вода. Она просто даже блестит от солнца и нет никаких намеков даже на водоросли. Самое время достать зеленую рыбу. 28 градусов. У нас в тени. Какие волны разливаются, надо убегать уже. Сегодня будет очень интересно, на самом деле, замерять погоду, потому что я опять без купальника. Да-да, я очень люблю испытывать себя. Но у меня сегодня, правда, нету времени купаться, поэтому я чисто пришла с толком по делу. А то опять сегодня буду мокрая. В общем, мне сегодня опять придется на мели, походу, замерять температуру воды. Она уже нормальная температура. Я думала, будет холодно. Нет, терпимо, можно купаться. Я бы искупалась, честно, но... Мне надо уже просто в привычку внести, что в Джимите чистое море и можно брать купальник. Надо, в общем, замерять. И единой водоросли, вот смотрите, идеально чистый пляж. Все. Она, короче, плавает. Я буду за ней ходить по пятам, потому что я уже мокрая опять. От этих волн, видите, ее заносит. Так, ну пока я смотрю за лягушкой, предлагаю вам посмотреть на море. Она все дальше и дальше. Сейчас она вообще на берегу будет лежать. Смотрите. Оп. Ее подхватывает морем, ну тем самым она точно будет вся в воде. Кайф.
Вот здесь можно купаться. Я там вижу еще лазурную полоску от солнца. Вода теплая. Не знаю, сколько она сейчас покажет, но вообще не хочется из нее вылазить. Зря делаю сегодня с длинным рукавом. Я посмотрела пасмурно, думаю, ой, будет дождь, будет холодно. Короче, можно купаться, мне кажется, даже при дожде. Шикарная вода, просто отличнейшая. А главное, чистая, идеально чистая вода, абсолютно чистая. Просто можно, я не знаю, если бы она была пресная, наверное, можно было бы пить ею. У нас рыба показывает 25, да? Такая рыба прикольная, смотрите. Как я и говорила, температура воды вообще теплущая, теплынь-теплынь. 25 градусов. Эх, был бы у меня градусник, я бы еще подарила ребенку, но у меня он, к сожалению, один. Вообще вот, не вылазя из воды, плескаться, резвиться. Ну, что, собственно, люди и делают на пляже. Идеальная погода, несмотря на то, что облака, можно все равно, я думаю, загореть, потому что ультрафиолет даже сквозь облака передается. Немножко панораму пляжа сейчас как раз покажу. Я вот уже вдалеке вижу, на центральном пляже Анапы, наверное, что-то с чем-то творится, потому что я даже отсюда вижу, что там все усеяно людьми. Пляж Дельфинария в этот момент пустой. Не теряйте возможности, жители Анапы или кто приезжает в Анапу и кому кажется многолюдными пляжами, приезжайте сюда. Вообще будет шикарно, идеально и пустынно. И вода не хуже, вот даже я вам скажу, лучше, чем в Витязево сейчас, лучше, чем, может быть, местами в Анапе. Но вот я вчера в Анапе купалась, была чистая в Малой бухте, сегодня здесь бы искупалась. В следующий раз я буду только в Витязево без купальника, в остальных случаях буду всегда приходить в купальники и буду купаться. Пока получается чередовать. Огромное спасибо за просмотр. Вот оно, выглянуло солнце, и я жалею, что я не взяла солнцезащитные очки. Более того, я зря взяла джинсовый пиджак. Ну, кто знал. В общем, большое спасибо за просмотр. Не забывайте ставить лайки, писать комментарии. Посмотрим, какой микрорайон Анапы в следующем будет погодном видео. Но вот сегодня был Джимми Тен специально для вас с пляжа в районе Дельфинария. Всем пока-пока.